Добрый день, Равиля, поселок Актюба. Я в компанию пришла 2 года назад просто так. Ко мне зашла также Хасанова Люда с Лилией, с моим спонсором, просто попить чай. У меня свой бизнес, кафе, и они просто что-то ждали и зашли ко мне, просто предложили, и я просто взяла. На тот момент я, конечно, совсем не понимала, знала много компаний до этого, и поэтому просто думала, ладно, сама пропью, посмотрим. И так сложилось, что у меня у сына был хронический ларингит. Нам 3 года, тогда было 2, и мы постоянно лежали в больнице. На фоне сиропа от кашля он у нас произошел, и нам сделали его хроническим. И, поговоря с Людой, я решила давать ему свой продукт. Начали мы пить его вместе, но мне не получалось пить, я все ребенку. В итоге хронический диагноз у нас